Поехали. Может попробовать три. Да, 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 три остановки, да. чуть-чуть назад, дальше, дальше, назад. Еще, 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 дальше. Еще, еще. Вот так. Коленки, коленки вместе. Хорошо. Так. Отлично. Пальчики, пальчики вовнутрь, локти. Прямая линия. Ключи сами дотронулись. То есть приняли правильное исходное положение. Оторвали таз. На носочки. На носочки. Вот так, упор, да. так, вот упор на носочки. И поехали. Выдох, вверх. Вниз три остановки. Резкий. Раз, два, три. Четвертый. четвертый плавно опустились. Не проваливаемся на четвертый. Поднимаемся вверх. Еще. Раз, два, три. И четвертое повторение, после третьего повторения надо плавно опуститься. Снова. Три. Еще. Раз. Два. Три. Только наверх. Четыре. Раз. Не, не. Снова, снова. Раз, два, три. Два, три. Только половины. Три остановки. Полностью, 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 полностью выживись. Еще одно повторение с тремя остановками. Раз, два, три. Только не резко не быстро делаем остановки. Еще раз. Только не быстро. Раз, два, три. О! И плавно опустились. Поднимаемся вверх. Так, теперь сразу же полуторы. Полуторы в нижней фазе. Опустились полностью. До половины отжались. Держим чуть-чуть ниже, ниже, ниже. Вот плечо параллельно плоскости пола. Две секунды держим, плавно опустились. Отжались. Раз. Еще раз. Вниз. Опустились. Вдох. Выдох до половинки. Держим две секунды. Раз. Два. Плавно опустились. Отжимаемся. Еще одно повторение. То есть что такое максимум? Мы сейчас вот найдем вот так. Плавно опу... поднимаемся. Держим. Раз. Два. Плавно опускаемся. Дотрагиваемся ключицами пола. Отжимаемся. И теперь простые, простые повторения. Раз. Вот сейчас я покажу, что такое, как до максимум, до нарушения техники. О. Вот это. Молодец. молодец. Значит, значит каждое повторение надо выполнять до нарушения техники, но не более того количества повторений, о которых я рассказал. Давайте я покажу тоже ну, правильную технику исполнения еще на себе. Спасибо вам. Вот встали. Таз приподнят. Вот исходное положение вниз три остановки то есть три остановки не быстро делаем но вот. потом плавно плавно опустились С -с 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 -с. полуторы в нижней фазе. Держим две секунды, трицепсы расслаблены, плавно опускаемся. Очень важно при соблюдении техники исполнения не переносить центр тяжести на правую и на левую руку. Как только проваливается таз, это нарушение техники. И последнее повторение, вот когда вы отжимаетесь, последнее повторение, вы не падаете, вы чувствуете, вот, не доотжались до конца. Вы не падаете, а плавно опускаетесь. Это самая, вот, самая-самая благая весть, можно сказать, для активно-мезиновых сочленений. Это состоя... составная часть, ну, как бы, миофибрил мышечных волокон. То есть, когда вы плавно опускаетесь, тогда вот этот ток, он, ну, образно говоря, пробуждает жизнь в вашей мышце. Ну что, с грудью есть вопросы? Да, вопрос. а... а время между вот подходами обычными, полуторами и... Везде одна минута отдыха между всеми, между упражнениями, между всеми, везде ровно одна минута по таймеру. Да. Между полу... Очень хороший вопрос. Полный вдох, полный выдох. И на половинке, и на полном отжимании. На отжимании. Да, да. Еще есть вопросы? Не, в один день вы делаете подряд. То есть вы начинаете с одного подхода и делаете вначале, там, ну, когда уже выйдете на три подхода. Вначале делаете все только э, повторения с остановками. Один подход с тремя остановками, второй подход с тремя остановками, третий подход с тремя остановками. Затем вы переходите через минуту на полуторы. Полуторы в нижней фазе. И все время записываете в графу там число, и сколько повторений у вас получилось там с тремя остановками в первом подходе, во втором, в третьем подходе с тремя остановками. Затем, сколько получилось повторений с полуторами в первом подходе, во втором, в третьем. После этого простые три подхода. По сути дела, это 9 подходов исполняете. Для роста мышечной массы, большой грудной мышцы, через три месяца вы можете перейти на четвертый подход. То есть четыре подхода, это уже явное будет ну, с точки зрения телостроения. Там, формироваться там большая грудная мышца. Соответственно, большая грудная мышца, мышца с точки зрения биомеханики, так как там, в восточных единоборствах, даже при беге, чем чище межклеточное пространство там, большой грудной мышцы, тем ну, мощнее как бы сокращение, то есть вы позволяете там рук, рукам более с большим взрывом там двигаться. Например, например ну, там движение благодаря большой грудной мышце и широчайшей мышцы спины, вот когда очищается межклеточное пространство, оно, оно, ну, как бы более резкое становится. Там можно муху поймать на ходу там, и сказать, чтобы не жужжало над духом. Можно, ну, столько моментов приятных в жизни у вас появится за счет, за счет очищения межклеточного пространства тех мышц которые вы прорабатываете сейчас покажем вам суперсет для жиросжигания вокруг талии мы же вам, вам пообещали значит существует такое понятие